أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أستغفر الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صحيح قدرنا كنا وفقنا فتنا اللهم وفقنا فتنا ربنا اللهم اطغي من شهادة كل حياة الأسعى الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا
يا ربي صلي على المختارين من مضاري والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا وصلي ربي على الهادي وشيعته وصحبه من لطي الدين قد نشروا وجهدوا معه في الله واجتهدوا وهجروا وله آووا وقد نصروا وبينوا الفرض والمسنون واعتسبوا لله واعتسموا بالله فانتصروا أزكى صلاة وأنمها وأشرفها يعطر الكون ريا نشرها العطير مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك بك خير الخلق كلهم معبوقة بعبيق المسك زاكية من طيبها أرجو الرضوان أن تشير عد الحصى والثرى والرمل يتبعها نجم السماء ونبات الأرض والمدر وعد وزن مثاقيل الجبال كما يليه قد رجع جميع الماء والمطر وعد ما حوت الأشجار من ورق وكل حرف غدا يتلى ويستطر والوحش والطير والأسماك ما نعم يليهم الجن والأملاك والبشر مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والذر ونمل مع جمع الحبوب كذا والشعر والصوف والأرياش والوبر وما أحاط به العلم المحيط وما جرى به القلم المأمور والقدر وعدنا مائك التي مننت بها على الخلائق مذ كانوا ومذ حشروا وعد مقداره السامي الذي شرفت به النبيون والأملاك وافتخروا وعد ما كان في الأكوان يا سيدي وما يكون إلى أن تبعث الصور مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما بأبدي يبصلت سلام كي الله خلق شلقو خير يودر حبيب أحمد دا اللهم صل وسلم وبارك عليه. Так, дорогие братья, уважаемые сестры, альхамдулиллах, что Всевышний Аллаху Тааля дал нам возможность собираться на этом мероприятии, в котором мы восхваляем нашего Создателя, Творца Всевышнего Аллаха, воздаем салат пророку Мухаммаду, алейхиссалату вассалям, говорим о его высоких нравах, о его высокой морали, с одной целью, чтобы мы постарались приобщить себя к тем нравам, которым нас призывал наш пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям. И хотя уже сегодня является завершающим днем этого месяца, я поздравляю вас с этим месяцем, Рабиуль-Авваль. И, конечно же, Рабиуль-Авваль для нас не завершается завершением этого лунного месяца, имеется в виду радость рождения пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям. Ибо мы радуемся нашему пророку ежедневно, каждый час, каждую минуту, секунду нашей жизни. Потому что мы всей своей жизни являемся мусульманами, которые уверовали пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям, которых он наставил на истинный путь. И эта радость у нас будет продолжаться до последнего мига нашей жизни. И последний миг, то есть мы будем, иншаллах, радоваться тем нематам, которые Аллах нам покажет
вот этот последний миг со словами «Ля илляха илляллах Мухаммаду Расулюллах». Уважаемые братья и сестры, конечно же, мы счастливые люди, потому что Всевышний Аллаху Тааля дал нам возможность завершить нашу религию совершением хаджа. И я надеюсь, что мы, как руководители этого рейса, делали, что от нас зависит, для того, чтобы ваш хадж был комфортным, чтобы вы его совершали полноценным образом. И мы там тоже говорили, здесь тоже повторяюсь, если мы упустили то, что должны были делать, то мы просим нас спросить ради Аллаха Тааля. Это одно. Второе, дорогие братья и сестры, хадж, вот это состояние, которое мы там испытываем, вот оно должно продолжаться и в нашей жизни. Потому что Создатель и наш пророк, алейхиссалату вассалям, они не только там, не только в Раудхе и в Каабе, не там заключается наша с вами религия, она везде, она всюду. Наша вся жизнь – это религия, это наше поклонение нашему Аллаху, Создателю, наша любовь к нашему пророку Мухаммаду, алейхиссалату вассалям. И поэтому мы должны вот эти чувства стараться испытывать каждый день, когда мы стоим в намазе перед Аллахом. Каждый раз, когда мы читаем салават на пророка, алейхиссалату вассалям. Каждый раз, когда мы поминаем Аллаху Тааля. Потому что он, ему нет ни места, ни времени, и ни в мечетях, ни в хадже не завершается религия. Она вся суть нашей жизни. Поэтому пусть Аллах Тааля даст нам жизнь, даст нам тавфик, здоровье, возможность вот радоваться пророку, алейхиссалату вассалям, любить его, проявлять нашу любовь именно на наших деяниях, действиях, наших нравах, нашей радости, нашей улыбке, нашем оказании взаимопомощи, нашей поддержке, нашей религии, ислам. И пусть Аллах Тааля вот так нас соберет и в судный день по знамени пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям. И я бы хотел вот это мероприятие, чтобы не мы разговаривали, не мы выступали, а выступали и вы тоже. Вы тоже говорили. Поэтому я бы хотел предоставить слово для приветствия и для общения с нами, нашему брату, который с нами совершил хадж, Мусаеву Мауд Хаджи. Приглашаем на сцену. Мауд Хаджи, приглашаю вас на сцену. Ассаламу алейкум. Рахматуллахи баракату. Уважаемые паломники, нам вот в этой жизни посчастливилось по велению Всевышнего побыть на благодатных вот таких землях, исполнить свой долг. Ну, его приняли, не приняли, есть наше желание, и все зависит от Всевышнего. Но мы все вернулись с тем исполненным долгом. И я еще раз хочу выразить вот такое свое пожелание, чтобы Всевышний остался нашим посещением святых земель и исполненным нашим долгом довольным. Вот это мероприятие сейчас в освященный месяц, когда появился на свете пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалам, значит, проводится везде, я уверен, по всей России, да и в других местах, где вот слово религиозное доходит, и человек-мусульманин проживает. Я был свидетелем, вот в Москве я пару дней тому назад вернулся, Абдулла Хаджи со своей командой, а потом другой вечер был, значит, вечер нравственности, общедагестанский. В Москве вообще по всем городам, по всем, значит, вот районам представители, проживающие там, также и в Питере, проводят эти мероприятия, посвященные дню рождения пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалам.
Вот это общедагестанское мероприятие тоже состоялось. Представители духовного управления проводят очень огромную в этом плане просветительскую работу. И вот такие бразды, рычаги просвещения, я уверен, что у вас тоже такое мнение, у Абдуллахаджи, руководителя нашего рейса, который вот такой джамаат собрал, повел нас. И это посещение у меня вообще по-новому открыло. Я, конечно, знал, что есть такие места, слушал других, а когда своими глазами увидел, вот это меня вновь открылось по-другому. Я совершенно по-другому воспринял все это. И только одно сожаление осталось, а почему этого не случилось со мной еще раньше? Ну, велень, наверное, желание Всевышнего было такое, что это должно было тут состояться. Я благодарен вам, Абдуллахаджи, и вашей команде. Благодаря вам я еще раз... Вот я позволю, уважаемые, что я иногда употребляю слова из-за вас тоже. Вот, позвольте мне этого говорить и выражать вам благодарность. Вот ваша деятельность, она вот здесь, на этой территории Буйнакском, Буйнакском районе, да еще близлежащих территориях, она больше известна. Вы продолжаете огромную работу достойного отца, и пусть Всевышний все это отметит и во благо не только семье, вашему здоровью и вот этой местности, и нашему Дагестану, и всем мусульманам. Я хочу, значит, взять на себя вот такую инициативу и, выражая благодарность вам, выражая, значит, пожелание здоровья вам, вашим близким, семьям, хочу благодарственное письмо вручить нашему главному руководителю рейса Ацаеву Абдуллахаджи Саидовичу. Значит, это может быть небольшая бумажка. Я уверен, что это небольшое благодарственное письмо, но я уверен, что у вас дома где-то найдется какой-то уголочек, куда вы найдете место этому тоже. Ну, наверное, это командная была работа. Я хочу выразить благодарность и другим коллегам вашим, которые приложили немало усилий в обеспечении нашего рейса. Это Тагиров Мухаммад. Тагиров Мухаммад Хаджи Абдурахманович. Вам тоже выражаем огромную благодарность за проявленную заботу, внимание и помощь, проявленную в выполнении нашего столпа ислама хадж. Где этот товарищ наш? Ну, пока он подойдет, Яхьяев Муслим Хаджи Багавдинович. Вообще-то я был знаком с ним по рейсу и так далее. А когда вот помнишь, мы с тобой ходили в этот пятничный день в мечеть Аль-Харам, искали место, мы не могли найти, полный зал забитый. Он каким-то вот путями вот так провел нас, и мы исполнили свой долг. Вам благодарность. Я отдельно хотел отметить руководителя вот группы нашей, где я был, Арсланбеков Магомед Хаджи Арсланбегович.
Вот это чисто по-аварски написанное цветом красным. Вам здоровья, вам. Дай Бог. Ну, Тагирову Магомед Хаджи Абдурахманович, он здесь был, ходил. Ну, он придет, мы, наверное, вручим ему тоже. Вот, ну вот смотрите, у нас кроме мужиков здесь есть еще женщины. Женщины тоже же, как в целом одна наша группа была, еще это составная часть, без которых нам смысла нету вообще ходить по этой земле. Вот тут есть пожелания женщин тоже, кого-то отметить, давайте им тоже представим слово. Я добавлю всего лишь пару слов. У нас было 4 руководителя, но у них была невероятная помощница, и мы хотим выразить ей особую благодарность от всех женщин всего рейса за проявленную заботу, внимание, помощь в женских вопросах особенно. И желаем ей всего наилучшего. Фатима Хаджи. Без вас нам было очень тяжело. Я тоже хочу вас поблагодарить. У нас просто попалась такая очень дружная, теплая, очень хорошая компания женщин. Я тоже хочу вас поблагодарить. Пусть Аллах Та'ала еще не раз вас зовет на эти святые земли. И чтобы у нас, как мы, когда мы торт резали, тоже сказали, чтобы у нас такой торт был, написанный «Умра». Пусть Аллах Та'ала нас всех собьет. Спасибо вам тоже. Машаллах, это неожиданно с вашей стороны, честно говоря. Не ожидали мы такого внимания. Ну, очень приятно. Спасибо огромное. Рад за это. Все-таки человеку нравится, да? Когда внимание обращают. Баркала, спасибо вам большое. Продолжаем наше мероприятие и предоставляем слово нашим муталимам, чтобы они читали нам дальше мавлиды. خلقوا على مسلول بشن خيريا وختم الأنبياء شالش نجدا شيك الطبيعة تزد أحيب سارا وإنسان الكاملين شيدا أبو لب دنيا البيجين الشيجي وسبب شارا وشلأ وركولي وعلم الهدى علوم أزول أصلو رسول أزول خان خلق أثي رحمة لون ويتأرو تشيشيو صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم إنجيل توراة تغدى تستق قيهبون عواتر برخارة وخليفة شاليش خندق وحود الشول زحمة القياس تشباب ازدى شارة منصور في الكوليو مكة حرام جندي حلال هبوراو حراء معيرال دا اقرأ رشتاراو إنسان جي جنالجي جانوارالجي جندي مقوراو مبشر كسا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم شركة الأهل ياش طلبها بدال كرة إيشان هابون مطقيق والخراو مغرب مشرق ألدا كعبارو قلدا أولاق خاز بيرقال شوها ونجوارال جوحار الكافورال كردقي روسون بسرهارون قنشال شي
лица горарал, хабизе мок орал, мок орги харун, хидая тезие, хида шуншараб, саллаллаху алейхи вассалам, саллаллаху алейхи вассалам, саллаллаху алейхи вассалам, саллаллаху алейхи вассалам. Рехсар алсу алал, тохо жавабал, садах корор хизин, ургил хабуге, хикарасте абе, хеучи Мухаммад, хабибуллах нижер, аваракугин, тати анау Аллах, кудратау Аллах, унго хабибасул, хикмат абуижин, хисаб хабун инсан, хаду голаре, ухалхаби адамал, хау расул асул, саллаллаху алейхи вассалам, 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 саллаллаху алейхи вассалам. Саллаллаху алейхи вассалам. Аллахумма салли ва саллим. Вот когда он, наш брат, читал маулид, там он упомянул одно качество пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям, это ниспослание суры Икра, первая сура Корана. Вы, наверное, помните, да, как мы туда карабкались, на эту гору. Даже взрослые наши даже не думали, что они туда поднимутся, но, альхамдулиллах, видим, Аллах Та'ала дает силы для таких очень важных вещей. Даже самые взрослые поднялись на эту гору. Вопрос, как назывался этот пещера? Хира. Помните, как наши женщины там прямо как скалолазы спускались и поднимались? Теперь мы предоставляем слово нашему брату, руководителю 4-й группы, Яхьяю Муслиму. Хаджи. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته дорогие братья и сестры, хочу вас поздравить сегодняшний день, месяц Рабиул Аввал, который родился наш любимый пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Пусть Всевышний Аллах объединит нас, как объединил нас здесь, в Хадже, в Мекке, Медине, также объединит нас возле пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, в раю. После этого хочу вам сказать один хадис пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Есть хадис «Хаяти хайру лакум, ва мамати хайру лакум». Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Моя жизнь для вас это является благо, ай рахмат. Также моя смерть для вас это является рахма, блага». Калу я Расулаллах. Потом сподвижники сказали: «О посланник Аллаха, ну понятно, твоя жизнь для нас это является рахма, блага, потому что ты сам с нами общается и так далее. Ну какое благо для твоей смерти, рахмат». И потом пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Все ваши деяния, которые хорошие деяния, доставляет ко мне, и я с этим буду радовать. Также все ваши плохие деяния, плохие поступки, которые вы совершают, также будут доставлять ко мне, и за это я буду просить прощения у Всевышнего Аллаха». Поэтому пусть Всевышний Аллах даст нам тавфик, чтобы мы совершали оставшиеся жизни, чтобы был доволен нам наш пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Пусть Всевышний Аллах даст нам тавфик еще раз совершать хадж вместе и быть вместе таким красивым образом. Альхамдулиллахи Рабби Аль-Алямин. Также у нас здесь идет викторина. Есть вопрос. Минимальный нисаб заката синги сунхайоназу ай ауци. Ятли разу минимальный закат. Минимальный закат. Ялла, ячу.
Поскольку наш помощник, наш брат Мухаммад здесь у нас с нами, просим Маулда Хаджи выйти на сцену, чтобы вручить ему благодарственное письмо. Вот потерявшиеся появились здесь и так далее. Нам хотелось отметить, Мухаммад Хаджи Абдурахманович, что в том, что мы побыли на святых землях, исполнили свой долг, была и ваша заслуга и так далее. Помните, когда мы ходили много, говорили, он иногда отключается и говорит, а я его просил. Магомед, а теперь давай по-русски. Я обязательно вот тут так, и все. Он ни один вопрос не оставлял неясным. Для меня было откровение, хотя язык гораздо старше него, но я очень многому чему научился. Его вежливости, его доброму отношению, его наставническому вот такому духу и так далее. Вам спасибо, что вы побыли с нами, вот это благодарственное письмо, вот я по улыбкам, по взору всех здесь сидящих отмечаю, хочу вас вручить и пожелать вам доброго здоровья и Всевышний, чтобы вам дал возможность много-много раз не только нас, может быть и нас, повести туда, на святые земли и наших сограждан. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Если честно, чуть-чуть засмутился из-за слов Маулда Хаджи. Даже засомневался, обо мне ли он это говорил. Ну ничего, скажу амин на его дуа. Те дуа, которые он сделал, чтобы нас опять Аллаху Тааля опять туда позвал, на эту дуа скажу амин. Почему? Потому что очень хороший коллектив был. Два раза ездил до этого в хадж, тогда тоже коллектив очень хорошим был, но все-таки люди находились такие неудобные, можно сказать, вечно жалующиеся в тех коллективах, а в этом коллективе такого не было. И поэтому очень прошу Всевышнего Аллаха очень много раз позвать нас в этом же составе в хадж. Аллах Тааля это может. Во-вторых, хочу сказать, напомнить, 2020 год, 21-й год, когда хадж был закрыт, когда туда мы не могли ездить. А сейчас Аллах Тааля открыл, и свободно можно ездить в хадж, в умра. Поэтому у кого есть возможность, кто может, здоровье позволяет, материальное состояние позволяет, прошу вас, пока есть возможность, совершать и хадж, и умра, и святость этих земель, воздействие этих земель, тем более мы уже увидели там. Хочу поблагодарить вас всех за то, что вы помогли, не то что помогли, организовали сегодня этот маджлис, потому что весь этот маджлис проходит на ваши средства, которые вы отправили. Пусть Аллах Тааля примет у вас, пусть Аллах Тааля приумножит, пусть все это станет преградой между вами и бедами, которые ниспослаются на нас. Хочу поблагодарить Абдулла Хаджи и Патимат, его супругу, за предоставление этого зала. Хочу пожелать им всем здоровья, долгих лет жизни. И чтобы Аллах Тааля вот так, удел часто любил, вот эти дуа говорит, когда где-то маджлис был, чтобы вот так вместе и под знаменем пророка, алейхиссалату вассалам, мы собрались. Я очень надеюсь на это. Теперь вопросы. Вот подсказали один вопрос мужчинам, второй вопрос женщинам. Сестрам. Поэтому я два вопроса задам. Один вопрос сестрам, второй нашим братьям. Сестрам вопрос сейчас. Вот пророк, алейхиссалату вассалам, когда был в одном из газаватов, его попросили, чтобы он сделал, проклял врагов, чтобы он произнес слово проклинания врагам. На это пророк, алейхиссалату вассалам, что ответил? Кто знает? Руку не подняли, но так, все-таки правильный ответ. Ответ правильный. Еще раз. А не проклинающим даже. Он сказал, что я послан милостью для миров, а не проклинающим. Я вам почему этот ответ адресовал, если честно? Потому что
ну, в большинстве случаев у матерей принято, когда дети, например, их огорчают, плохие слова им говорит. И вот дуа матерей принимается, например, на аварском коркот аги, тураги и так далее, такие плохие слова, но они это не обдуманно говорят, но все-таки выходят эти слова, а эти слова могут приняться. Поэтому вы вспоминаете вот слова пророка, алейхиссалату вассалам, что я послан милостью, а не проклинающим. И в эти моменты, вот когда даже вы злитесь, говорите хорошие дуа детям, приучайте себя, говорите хорошие дуа. Пусть Аллах Таала вам поможет. Маха, Абдуитлилиха. Аджиножи, вам. Случай произошел с пророком, алейхиссалату вассалам, когда он был в пути где-то, его нагнал верблюд. За верблюдом его нагнал хозяин верблюда с мечом в руке. Тогда пророк, алейхиссалату вассалам, спросил, в чем дело. Хозяин говорит, что я покупал этого верблюда за очень большие деньги, чтобы он помогал мне по хозяйству. Не помогает. Потом я решил использовать его мясо, зарезать его. Но он не подчиняется, убежал. Тогда пророк, алейхиссалату вассалам, спрашивает верблюда, в чем дело? Что верблюд ответил? Из-за чего он убежал? Кто знает? Корборхе, корборхе, вахат лежо. Ахунча. Верблюд сказал, что и этот человек, и племя, в котором он живет, ложатся спать, не совершив боголи намаз, ночной намаз. И я, говорит, боюсь, что меня тоже коснется то бедствие, которое коснется их. И впоследствии пророк, алейхиссалату вассалам, сделал между ними примирение, он взял на себя совершать вот этот намаз, а верблюд возвратился к нему. Пусть Аллах Таала нам поможет. Баха. Кабула беги Аллах, срухаль таги. Аддинан дандил тол таги халашни трохал дикидогу алхамдулиллахи раббил аламин расталтин алдажани ужавхарадин ватсадго муцадин абхомир гун хабибуллаха уна хебсардил хирати ги лайлатул кадриату хирати алдасаги халикастокабуна аураб саат алда такбир бачун кашана Аллаха серит сабун суждай алдаречана рахман астихун усун гаргади зежована жужа халдаса уммат тарк خیلان هارانا امتا تلگورونی روحی جندیه چو او رب ساعتا تلگور غله زلها براو ایدینا و حبیبا سل امتا نترو گیتل راچه هیو کدو هاون هنجت آتی رقینین الصبح بدا من طلعته واللیل دجام وفرته فقر رسولا فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته أزكى النسب على الحسب كل العرب في خدمته سعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا لحضرته نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته اللهم صل وسلم وبارك عليه. Поэтому, дорогие братья, закат – это очень важная составляющая нашей религии. Сразу после намаза идет по важности. Поэтому у кого есть бизнес, магазин или какие-то другие виды предпринимательской деятельности, пускай смотрят
Может быть, они обязаны его оплачивать. Обращайтесь к алимам, муслиму в том числе. Он у нас спец по этому вопросу. И если вы обязаны, выплачивайте закат по вашему месту жительства. Это одно. Второе. Вопрос. Так, еще один вопрос мы сейчас зададим, и потом предоставим слово нашему помощнику Мухаммаду. Так, какой вопрос хотел задать? Что-то забыл. Как? Хаджимра. Хотите ли вы совершить хаджи? О, все выиграли. Вот. Самый... Мы каждый раз, когда хотели совершить вот этот таваф, и до поездки, и во время поездки обращали внимание на одно условие этого тавафа, которое не все соблюдают, но очень важно соблюдать. Какое это условие? А? Правильно, чтобы во время тавафа Каабе было у нас левое плечо, да? Ни в коем образе ни спиной, ни грудью Каабе не поворачиваться. Это очень важно, правильно? Вы подарок получаете. Спасибо. Так, мы теперь предоставляем слово нашему брату Мухаммаду Арсланбегову. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи вассалату вассаляму аля расулиллах. Ва баъду. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Уважаемые паломники, паломницы, дай, конечно, Аллах, чтобы нас еще раз Аллах объединил около Каабы в Медине, около нашего пророка Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям, и не один раз, а несколько раз, иншаллах. И пусть Аллах примет наш хадж, умра, все наши благие деяния. Посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, говорит в своем изречении: «Ля юкмину ахадукум хатта юхиба ли ахихи ма юхибу ли нафсихи». Ваша, говорит, вера, говорит, не станет совершенной, пока вы не полюбите то, что любите себе, другому человеку. Прежде чем что-то говорит о каком-то другом человеке, говорит, вы поставьте вместе себя. Вы бы хотели, чтобы о вас вот так говорили. Внутри себя делайте решение: да, я хотел бы, тогда скажите. А если бы вы не захотели то, что говорите другому, чтобы говорили себе, тоже, говорит, не говорите. Вот так говорит посланник Аллаха, салам, тогда, говорит, ваша вера станет совершенной. И еще много вот здесь говорили о благом нраве. Вообще цель посланнической миссии пророка Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям, естественно, была, чтобы он, имеется в виду, распространял религию ислам, чтобы он призывал к единобожию. Также вот основным главным как бы правилом жизни посланника Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, был благой нрав. Показывая благой нрав, мы видим, что очень много людей, если даже, например, если мы изучим историю нашего пророка, саллиллаху алейхи вассалям, большинство, почти из 100%, процентов 80, приняли ислам не из-за войны, имеется в виду, а показывая благой нрав посланника Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, благой нрав сподвижников. Был Худаймийский мирный договор. В это время очень толпами люди приняли ислам. И фактически, если мы посмотрим на историю имеется в виду историю ислама, многие приняли ислам, видя благой нрав, видя прекрасные качества пророка саллаллаху алейхи вассалям и его сподвижников. И однажды посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассалям сказал: «Афхалу ма юзару фил мизан яум аль киямати такваллахи ва хуснул хулук». Самое весомое, говорит, в чаше весов день суда, это, говорит, богобоязненность и благой нрав. И сподвижники спросили: «Уама хуснул хулук, я Расулаллах». И что же это такое благой нрав у посланника Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям? Теперь вот здесь мы должны обратить внимание. Посланник Аллаха ответил: «Благой нрав хуснул хулук антасил ман катаака». Имеется в виду делать родственные узы с теми, которые в споре с вами, например, которые с вами не разговаривают. С ними, наоборот, свести родственные узы. Имеется в виду, баршара чайгун, агархи баршу мугуна, огун рекейлахамун. Также посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, сказал: «Дать тому, кто лишил тебя». Например, тем, которые нам дают, мы же тоже даем, это каждый любой сможет это дать, да? Наоборот, чтобы ты дал тому, кто лишил тебя. Антурит и аманкатаака. И посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, сказал: «Ва антафу ман залямака». И простить тех, кто угнетал, притеснял тебя. И пусть нам Всевышний Аллах даст тавфик, чтобы там мы следовали благому нраву и были максимально следующими за посланником Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям,
И чтобы Аллах не был нашей последней встречей и дальнейшим, иншаллах, Рахман, вот наш руководитель, мы вместе соберемся и на других мероприятиях тоже. Ассаляму алейкум, рахматуллах, баракату. Теперь конкурс. Я попрошу, чтобы подняли руку. Сперва поднимите руку, потом, иншаллах, он ответит. Раз вот наши, имеется в виду, наши Всевышний Аллах объединил в хаджи, да, во всей истории посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, посланник Аллаха за всю историю ислама, сколько раз совершил хадж и сколько раз совершил умра? Да, да, правильно, вы нахрен. Сразу подняли 4 человека, но я не могу разделить книгу начать на 4, конечно. Если было бы 4 тома, всем 4 отдал бы. На самом деле, дорогие братья и сестры, этот благой нрав, даже алимы говорят, вообще цель пророческой миссии – это посредством ибадата, посредством поклонения Аллаха, улучшение нравов. То есть даже те ибадаты, которые мы делаем, цель этих ибадатов – это чтобы наши нравы улучшались, чтобы у нас была высокая, красивая мораль. Мораль, подобная морали пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям. Например, об этом прямо в Коране говорится, бисмиллахир рахманир рахим, инна салата танха анил фашаи валь мункари. Намаз удерживает от сквернословия и плохих поступков. То есть результат намаза. Намаз приводит к тому, чтобы у человека речь была красивой, правильной, не приводящей в грехи. Поэтому самое тяжелое, ну, больше всего людей в рай тоже вводит именно богобоязненность и благонравие. Поэтому я вам советую всем читать книгу «Благонравие праведников». Там очень много, очень обширно написано, какими нравами обладали на самом деле выдающиеся личности ислама, чтобы мы последовали их примеру, самым главным из которых является пророк, алейхиссалату вассалям, сами тоже были такими же, в какой-то мере, благонравными. Это одно. Второе. Что касается хаджа, дорогие братья и сестры, вы видели, что когда человек не готовится к ней, когда человек не изучает, не читает книги по хаджу, там трудно бывает. Поэтому я вам советую еще раз, если вы думаете ехать на хадж или же на умру, заранее готовиться. У нас есть небольшие книги, есть большие книги. Читайте, готовитесь. Мы видели там индонезийских паломников, как они готовы. У них вся группа, там 100 человек, все вместе читают, это дуа, потому что они это выучили наизусть во время тавафа. Это дуа, конечно, не самое важное, не самое главное там, но тем не менее знание обязательных вещей, действий, арканов хаджа, это очень важно. Условия тавафа, условия стояния арафата и так далее. Поэтому изучайте, готовьтесь. И третье, я бы хотел вам советовать и подписаться на газету «Ассалам». Я-то уверен, что вы подписались, но тем не менее, если кто-то еще не успел, или же у них есть родственники, члены семьи, имеется в виду, у которых свои семьи, соседи, которые не подписались, я вам настоятельно рекомендую это сделать. Почему? Потому что для нашего ахирата это очень полезная вещь. Потому что мы, подписываясь на газету «Ассалам», знаете, в течение года весь тираж газет «Ассалам» около 4 миллионов газет они печатают. 4 миллиона газет. То есть 4 миллиона газет попадают в руки 4 миллионам людей, не говоря уже об членах их семей. Поэтому мы с вами, имеется в виду, когда мы подписываемся, становимся участниками огромной работы, 4 миллиона человек получают именно с нашим участием, с нашей поддержкой это дават. Поэтому для ахирата это очень важно, даже если мы сами, уже не говоря о том, что мы сами читаем, оттуда пользу получаем, мы становимся причиной, чтобы другие получали пользу, чтобы дават, наш призыв доходил до очень далеких людей, которые находятся во всех уголках России и даже очень много странах мира. Поэтому я сам тоже подписался и в Буйнакске, и в Москве два раза подписался.
и в Питере подписался, хотя один раз было достаточно, но тем не менее, потому что я 4 раза принял участие в давате. Я вам тоже рекомендую. Теперь мы дадим... еще хотел бы из наших братьев кому-нибудь предоставить слово. Может, Микаэля попросим? Мы же не для того, чтобы нас слушать пришли только. Вот вас всех. Поэтому выходите, говорите. Салам алейкум, арахматулла. Паломники, уважаемые братья, сестры. По-моему, если я не ошибаюсь, хадис есть такой. Кто не благодарит людей, тот не умеет благодарить Всевышнего. Поэтому я всех призываю, в первую очередь, быть благодарными Всевышнему, но и нашим руководителям за ту работу, которую они с нами провели в хаджи. Как одна целая механизм, как швейцарские часы, у них все было налажено. И я и в прошлом году был в хаджи, хоть и в прошлом году у нас хорошая группа тоже была, и также, братья, коллектив был хороший, но в этом году все было чуть на уровень выше. Как говорится, все познается в сравнении. Но я вот сравнил и с уверенностью говорю, что в этом году у нас были самые лучшие руководители, за что вам огромная благодарность. Еще хочется поблагодарить Всевышнего за ту возможность, которую он нам предоставляет в месяц Рабиуль-Аваль, восхвалять пророка в честь месяца Рабиуль-Аваль, в честь дня рождения нашего любимца. Мы здесь собрались. Пусть Всевышний не лишает нас таких баракатов. Мы как одна семья, чтобы многократно собирались. Хадж – это непростой сафар. Там очень много людей, и у каждого свои капризы, свой характер. И там проявляется, испытывается наше терпение, как мы проявляем себя с соседями, с теми, кто рядом с нами. Кому-то холодно, кому-то жарко. Всегда где-то приходилось кому-то уступать. Но, как говорил Саид Афанди Кудусиру, чтобы мы всегда умели так побеждать. И, конечно, всем желаю, вашим семьям, у кого на душе то, что есть, чтобы это сбылось, чтобы Всевышний многократно дал нам возможность посещать эти святые места, и чтобы Он наш амал изменил в лучшую сторону, чтобы после хаджа, чтобы мы на самом деле стали хаджиевами, а не так, чтобы мы как туристы туда поехали, приехали. И тафик, чтобы мы над собой работали в этом плане. И, конечно, хочется еще раз, всякое может быть, чтобы мы ради Аллаха друг друга простили, и делали друг другу хорошие дуа. Ассаламу алейкум, рахматулла. Так, дорогие братья, уважаемые сестры, конечно же, наверное, не все мы здесь находимся из нашего рейса. У кого-то не получилось, кто-то на отъезде, кто-то болеет. И мы просим Аллаха, чтобы Он даровал здоровьем наших больных, чтобы Он вернул живыми, здоровыми, в силе сохранности, кто отсутствует, кто на сафаре. И где бы ни были наши братья и сестры, чтобы Аллах Тала дал им самое лучшее и в этом мире, и в ахирете. У нас такая должна быть мольба всегда. Это одно. Второе. Вот у нас, так сказать, официальная часть подходит к концу. Поэтому мы сейчас, они нам прошли еще маулид, потом зикру салаватам, и два завершим нашу как бы официальную часть. Уж дальше можем продолжать такой неформальной обстановке, общение, продолжать пить чай, кушать, отдыхать. И еще предлагаю сейчас же решить собираться еще раз. Иншаллах рахман на ифтар, рамаз месяц. Согласны все? Тогда мы делаем намерение, иншаллах рахман, месяц Рамадан. Еще раз собираться. Где собираться, мы сами там решим, как обычно решаем. Поставим на голосование. Где решите вы, там и соберемся. Рамадан месяц на ифтар.
يا بيتش سول أورا قمت خيري أو حبيب حلقو لبهج أو نيجير نيزا مالدا خواديزي زمانا كشلون كدال كفرو عمرلون كدال كينا بغو چوبات لوهون جارا قوتن كنروغو جارو كببات سادا لت صبعاتي دو الله عفو هابون تجوني رورجي زيبك غوهجو هب رحمو جيني جي رحمانا سوشي أحلي شبني جيدا للهجو درمو ناجت غوروني دينا شو قدرو هجي القلوب الراتاني جي قابل هابي يا الله أحاربني جر موليد حلال حرام جو براب تعم بتنانيجي تأسلو هابت إرهان هلدا نجرازي هجين منوط لندن دي شارال دينا شلوات سياد سازي درغو شفاعة زول شهزا بحبيب بوتا حساب سؤال هابيزي عرسال ديرا چندال چون حنق نشتوگه حق و رسول ازل خان آخر زمان دکون زنو بالتی کارل نیش زبانی اتال راچون بسرا هریز توگه توبوی اتک و حلاب اهلو نیش روگانیگی جوجا حلو تداسات اونی دوتا آورک الله غفور الرحيم حبيب استاد صبحيكي تادل بالا هل داسا أمت خسر لياشول قسقورت دوي خالق خلق بجار وبترهان تأهل بيتونك أشازيك ألمات نيجي تلوراو اللهم إن عظمت ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم إن كان لا يرجوك إلا محسن فمن الذي يدعو ويرجو المجرم أدعوك ربي كما أمرت تضرعا فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وجميل عفوك ثم أني مسلم بسم الله الرحمن الرحيم فاتحة اللهم اجعلنا من الذين يقولون في آخر كلامهم لا إله إلا الله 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 لا لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم وبارك عليه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم
وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ألف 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 مرة. صلي يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وعلى الملائكة والحفظة والمقربين والشهداء والصالحين وعلينا والتابعين والحمد لله رب العالمين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. آمين. فاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Уважаемые братья и сестры, наша официальная часть завершилась, и я хочу выразить благодарность в первую очередь вам, поскольку это мероприятие было организовано с вашей поддержкой, с вашей помощью. А также хочу выразить благодарность поварам, которые нам приготовили столько вкусных блюд, нашим сестрам, которые разносили нам это все. Мухаммаду, который был ответственен за подготовку к этому маулиду, Тагиру Мухаммаду, нашим братьям муталимам, которые нам читали маулид, а также мне, как ведущему. Пусть Аллах Тааля примет наши садака, наши благие деяния, и пусть это станет причиной прощения наших грехов, чтобы Аллах Тааля оставшееся имущество барака сделал, чтобы мы были из числа искренних рабов Аллаха Тааля, и чтобы Аллах Тааля принял наш хадж, который мы сделали и который, иншаллах, еще сделаем. И хочу отметить, деньги, собранные вами для проведения этого мероприятия, не все были потрачены на это мероприятие, потому что осталось, есть остаток. Ну, сейчас точные цифры я не знаю, я это все напишу в группе, и мы решим там, что с ними сделать. Либо мы их отложим на ифтар, на Рамазан месяц, либо мы их на какой-нибудь муталимам, куда-нибудь. В общем, мы там в группе опросник сделаем и решим, что сделать с оставшимися деньгами. Согласны? Или что? Еще был один такой вариант, предложение было такое. Ну, я не знаю, если там осталась сумма достаточно для умра, разыгрывать умра среди нас. Короче, мы это в группе решим. Сейчас у нас не слышно всех, поэтому там решим. Хорошо? Теперь дальнейшие действия. Сейчас мы будем пить чай, завершить разборку с этим тортом. Потом, как мы уже в группе договорились, поедем после намаза. Здесь намаз делаем. Мужчины в мечеть, женщины могут здесь наверху сделать. Поедем, ну, желающие, кто не спешит, у кого есть время, зиярат Саида Афанди Кадасову Сирогу. После зиярата уже свободная программа. Кто домой едет, а желающие могут пойти к Бажу, ну, кто хочет пойти к Бажу пойти, на зиярат может пойти. Это уже по вашему выбору. Сейчас мы пьем чай, делаем намаз, идем на зиярат желающие. После зиярата уже вот такая программа. Кто уже может ехать домой, а кто... на Бажу зиярат, там кулю сделать у него дома. Это уже по вашему усмотрению. Баракаллаху всем. Ассаламу алейкум.
المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذي يشرع إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هدى والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا. Все наши мольбы, все наши благие деяния, а также просил нам то, что от нас произошло в этом мероприятии, то, что противоречит шариату, то, что мы сделали, даже того не зная. Поэтому пусть Аллах Таала нам прощает наши грехи. Я прошу Аллаха Таала, чтобы из-за Саида Афанди, из-за его любимого раба, чтобы он принял нас, и чтобы Аллах Таала защищал нас, наших детей, наше подрастающее поколение от смут этого времени, от всяких бед, грязных поступков, также искаженных вероубеждений, которые распространяются, к сожалению, очень большой скоростью в наше время. Поэтому просите, просите у Аллаха, дорогие братья и сестры, и каждым вашим семьям, семьям всех наших товарищей и сестер, которые были с нами на хаджи, а также всем мусульманам Дагестана и всего мира, чтобы Аллах Таала оберегал их от бед этого мира и бед ахирата. Пусть Аллах Таала одарит нас счастьем и здесь, и в ахирете, чтобы мы были рядом с Саидом Афанди, рядом с пророком, алейхиссалату вассалам, с нашими наставниками. И чтобы Аллах Таала нам облегчил переход по мосту Сират, и чтобы мы легкими, без наших этих грехов, попали в рай. Пусть Аллах Таала прощает грехи нашим умершим, защищает наших живых, кто на сафаре, кто на войне, кто где угодно был бы, чтобы они вернулись здоровыми, счастливыми домой, и чтобы вот мир на нашем голубое небо над нашими головами и мир на эти записи расцвел. Пока мы не встретим Махди, алейхи салам, и чтобы мы были с его свита, его товарищами и его время. Всем баракаллах, и также выражаю личную благодарность нашему брату Багаудину, который вот снимает все наши мероприятия, иншаллах рахмана, сделает хороший ролик по нашим мероприятиям и нам ее отправит. Баракаллах, алейхи салам. Теперь мы сделаем фатиха, завершим зиярат, и уже дальше, как мы сказали, желающие могут в Аджу поехать женщине.